Цію попередження щодо баздіяльності керівництва буковини пообіцяли провести 25 серпня. Чернівецькі активісти вони вимагають припинити незаконне вирубування лісів, а також відкритої та прозорої ілюстрації в органах державної влади за участю громадськості та змі. Проте цих активістів можуть зустріти тітушки. Якщо це, це станеться, то жертв не уникнути у цьому переконаний Семен Семенченко. Що він так вважає у нього і дізнаємося, Семен Семенченко зараз у нашій студії. Вітаю вас, Семене. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, то чому ви вважаєте, що провокації таки відбудуться? Це uh, Інформація від місцевих активістів. Діло в тому, що ще починаючи з року назад. Все те преступления, которые совершались и в области коррупции, и в области незаконной вырубки, ни одно преступление не доведено до конца. И практически на каждом втором преступлении люди, которые это начинали, которые выявляли, они избивались. Ни одно уголовное дело там до конца по избиениям, по мнению активистов, по информации не доведено. И сейчас поступает информация, угрозы о том, что будут собирать местных бандитов, будут собирать также тех лесников, которые не хотят, чтобы это все менялось. Ситуация достаточно напряженная, потому что я был в Мукачево за три дня до событий, когда это вспыхнуло. Там примерно такая же ситуация, только там, в отличие от, того, от правого сектора, люди прошли все этапы юридических попыток добиться справедливости. Заявление в прокуратуру, заявление в э, милицию, министр АПК э, добился назначения проверки, по, по информации активистов проверка проехалась по застольям, и все замечательно, не воспринимает активистов. Все это продолжается, и они требуют таких же мер, как делает сейчас Москаль в Закарпатье. Москаль недавно его служба объявила угу. о том, что это полный беспредел. То есть угрозы продолжаются, сейчас съезжаются помощь к э, активистам из других областей, я буду, наверное, тоже туда выезжать и привезу с собой э, из ассоциации ветеранов АТО представителя охранной фирмы, которая имеет лицензию. И я не хочу, чтобы сейчас опять было то же самое, что у нас Мукачева. Когда разборка двух банд всколыхнула всю страну, все это закончилось. И вернулась Я в хочу уточнить, потому что вы сейчас сказали как раз очень важную вещь. В Мукачево от разбирки были фактически двух банд, так? А тут, насколько я понял, это люди, просто активисты, и влада, яка хочет прикрываться какой-то бандой? По информации активистов, под видом а, людей, которые протестуют, против их требований, будут собраны тетушки из местных бандитов с привлечением лесников. Абсолютно верно. Здесь именно люди, которые пытаются, как гражданские активисты, безоружные, добиться справедливости на протяжении года. Их бьют, их ловят, на них там льют брут. Практически все их заявления оставлены без внимания. Я могу сказать, что я сам лично был и на Буковине, и на Закарпатье, там действительно творится беспредел. И когда человек не может добиться справедливости, могут быть всякие эксцессы. Нам сейчас этого не надо. Нам нужно, чтобы начала работать правоохранительная система, поэтому я приложу все усилия, чтобы этого не было, и обращаюсь к руководству Буковины, к министру МВС, не надо играться с огнем, потому что если это полыхнет, это не разборки двух банд, это уже народ. Так, что будет 25-го? Местные активисты собираются на акцию, возле губер... Обл. администрации, я так понимаю, захватили уже сметники с собой, они требуют, чтобы руководство области приняло такие же меры, как принимает Москаль в Закарпатье. Забраны сейчас выдачу сертификатов на экспорт леса, потому что э, наш закон, который мы приняли о забороне вывоза леса кругляка, вступает только в ноябре в силу. И сейчас настолько все режут, что как будто последний день помирают. Это будет мирная акция, правильно а, У них, да, и они приходят абсолютно мирно. Они будут требовать, чтобы на них обратили внимание, чтобы власть выполняла закон. Однак, по їх інформації проти них будуть тітушки під видом людей, які проти будуть різні провокації. Я не знаю, наскільки це правда, але видя всю історію із активістів на Буковині, лучше зарані це придупредить, ніж потім розслідувати последствия. Гаразд, ще одну тему, яку я не можу з вами не підняти. Буквально нещодавно з'явилася інформація, її вже навіть підтвердили про те, що Народний фронт і блок Петра Порошенко об'єднуються і разом збираються йти на вибори. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цього? Никак. Мы объединяться с ними не планируем. Если мы говорим за самопомощь. Mm -hmm. Вы знаете, давайте абстрагируемся от блока Петра Порошенко и от Народного фронта, давайте посмотрим вообще на ситуацию. Сегодня президент сказал, что у нас символ ⁇ это государственный флаг. И нужно объединяться вокруг него, а не вокруг партийных флагов. Вокруг государственных флагов мы объединяться готовы, но не вокруг разворовывания страны, не вокруг тотальной коррупции, и не вокруг системы когда ни один человек не может быть привлечен к ответственности. Поэтому, если будут реальные изменения, если будут реальные действия правоохранительных органов, прокуратуры, если у нас начнутся реформы, а не просто их декларации, тогда мы готовы обедняться. Сейчас не видим в этом никакой необходимости. То есть, на вашу думку, это никак не позначится на самопомощи на всех выборах? Абсолютно верно. Я вам скажу таким образом. Вот недавно мы встречались с одним из представителей из Голландии. Он делает работу по эффективности Государ, управлением государства. Украину выбрал, как пример, плохого управления. И он сказал: у вас сейчас нет левых и правых, у вас нет разных партий, у вас две партии: те, кто хотят воровать, и те, кто хочет это остановить. Я не хочу ни на кого там кидать тень, но у нас свой собственный путь, поэтому мы готовы объединяться вокруг конкретных дел для того, чтобы восстанавливать государство, а не вокруг деклараций. Тобто самопом'ять, що подібні переговори не была жодна партія, так, про об'єднання чи там якесь згуртування разом іти на вибори? 31 числа буде голосування за внесення змін в Конституцію. Я думаю, что Опаблок замечательно проголосует вместе з тими, хто Поддерживает эти изменения, мы будем голосовать против. Мы выступаем за снятие генерального прокурора. Мы выступаем за перезагрузку всей системы власти и правоохранительной системы, в том числе. И это вещи, которые нас разделяют с нашими партнерами по коалиции. Поэтому я думаю, что самопомощь явно не планирует. Зразумело. Дякую вам. Це был народный депутат Семен Семенченко.